Лиса и перепелка. Жила-была лиса злая, хитрая и прожорливая. Целых 2 дня она ни крошки не ела. В поисках пищи лиса рыскала по всему лесу, куда только не забиралась рыжая. И вот, наконец-то набрела на задранного кем-то козленка. Тут уж она наелась, да так, что дышать стало трудно. Разболелся у лисы живот. Лежит она и стонет. Вдруг, откуда ни возьмись, прилетает перепелка. Спрашивает лису, что с ней? Умираю, двигаться не могу. Коли поможешь, в жизни твоих птенцов не трону, сказала лиса перепелке. Хорошо, ответила перепелка, я полечу, а ты беги за мной, не отставай. Взлетела перепелка, лиса за ней. Где только не побывали, и в поле, и в кустарнике. Лиса уж совсем из сил выбилась. Ну, как, кума, полегчало? Спросила перепелка. Полегчать-то полегчало, да если б ты еще и насмешила, я и внуков твоих бы не тронула. Хорошо, сказала перепелка, и это не трудно. Полетела лиса за ней, в гору, через кустарник, по болоту. Наконец привела перепелка лису на луг и спрятала ее в стог. Выглянула лиса из стога, видит, уселась перепелка на рог буйвола. Крестьянин швырнул палкой в перепелку, да попал в буйвола и переломил ему рог. Хохочет лиса, покатывается со смеху. А перепелка тем временем уселась на крышу, простоквашей. Мальчуган запустил в нее камнем. Перепелка увернулась, а камень угодил к рынку и разбил ее. Хохочет лиса, покатывается со смеху. Уселась перепелка на голову малышу. Брат замахнулся на нее палкой. Да перепелка и здесь не сплоховала. Вовремя взлетела, и рев малыша огласил все вокруг. Хохочет лисица, в стогу хохочет, помирает со смеху. Подлетает перепелка к лисе и спрашивает. Веселая, я устроила тебе представление. Прекрасная, в знак благодарности хочу обнять тебя, сказала лиса. И попыталась схватить перепелку зубами. С трудом вырвалась перепелка из лисьей пасти, оставив в ней свой хвост. Взлетела она на верхушку стога и крикнула лисе, «Раз ты так платишь за добро, хочу еще кое-что тебе показать». Увидел крестьянин перепелку, подкрался и замахнулся на нее дубиной. Увильнула перепелка, а дубина попала лисе прямо в голову. Взлетела перепелка и крикнула лисе, «Где про свою удаль расскажешь, и меня не забудь!»